하나님 감사합니다. Бог, мы благодарим Тебя. 짧은 시간이지만 우리에게 놀라운 말씀의 흐름을 타는 시간 되게 하여 주옵소서. Пусть это даже короткое время, но дай нам сейчас войти в течение этого слова. 오늘 말씀을 통해서 전도자의 능력을 회복하게 하시고 현장 살리는 축복을 누리게 하옵소서. И дай через сегодняшнюю проповедь восстановить силы благовестника и наслаждаться местами действиями. 예수 그리스도 이름으로 기도드립니다. 아멘. Именем Иисуса Христа молюсь. Аминь. 예. 지난주에 이어서 제자 사역의 8가지 비밀 중에 5번째, 6번째, 7번째, 8번째 이렇게 이어서 하겠습니다. И мы сейчас разберем проповедь, которую разбирали на прошлой неделе. 8 тайн ученичества. Сегодня будет вторая часть. 네. 자, 근데 먼저 우리가 전도와 전도 운동의 다른 점을 좀 알아야 되겠어요. Нам необходимо узнать сначала о проповедовании. 네, 그 단어가 비슷하지만 전혀 다릅니다. Проповедование и движение проповедования вроде бы одинаковы, но они отличаются друг от друга. 자, 우리가 거리에서요, 휴지를 줍거나 그런 것을 우리는 청소를 하는 것이라고 할 수 있죠. И когда мы с земли собираем какие-то бумаги, мы можем сказать, что это уборка. 그러나 환경운동이라고 하는 건 다 다른 거예요. Но движение окружения – это другое. 청소는 그냥 내가 뭐 하고 싶을 때 하고 또 하기 싫으면 안 하고 이렇게 할 수 있지만 환경운동은 어떤 목적을 놓고 하는 겁니다. И уборку я могу, если захочу убираться, если не захочу не убираться, а окружение мы ведем такое движение, когда у нас есть какие-то цели. 전도와 전도 운동도 그와 같은 거예요. И проповедование, и движение проповедования также. 전도는 우리가 할 수도 있고 또 안 할 수도 있고 이렇게 상황 따라서 할 수 있겠죠. И мы можем вести проповедование или не вести. 그러니까 전도 운동은 아주 중요한 목적을 놓고 가는 겁니다. И движение проповедования – это из-за очень важной цели мы идем. 전도 운동의 목표는 흑암 문화를 바꾸는 데 있어요. И движение проповедования – цель, чтобы изменить культуру тьмы. 그래서 우리가 전도 운동을 한다고 할 때는 반드시 지속할 시스템을 세워야 하는 것이 목적이죠. И наша цель – это поставить систему, которая будет всегда иметь продолжение. 바로 이 지속할 시스템은 사람을 말하는 겁니다. И система продолжения – это говорится о человеке. 쉽게 말하면 전도 제자를 세우는 것이 전도 운동의 중요한 목적이죠. Другими словами, цель проповедования – это поставить ученика. 바울의 전도는 그냥 전도가 아니고 전도 운동을 했던 사람입니다. И проповедование Павла не просто проповедование, а движение проповедования. 그래서 바울 이후에 더 큰 역사가 일어난 거예요. И поэтому после Павла произошли еще больше действий. 그냥 전도였다면 바울이 사라진 이후에 다 흩어졌을 텐데 전도 운동은 바울 이후에 더 큰 역사가 일어난 겁니다. Если было бы просто проповедование, то после Павла ничего не произошло, но после Павла произошли еще большие действия. 다락방 전도는 전도 운동을 표방하는 겁니다. И наша деноминация тоже ведет движение проповедования. 그래서 우리가 다락방 전도 한다 할 때는 어떤 한 사람을 전도해서 교회에다 앉혀놓고 하는 것을 물론 그건 한 과정에서 나오지만 그건 목표가 아니에요. Когда мы говорим о горнице, мы можем воспитать ученика или привести церковь, но это не цель. 그 현장의 흑암 문화를 바꾸는 데까지 도전할 지속할 전도 제자를 찾아 세우는 겁니다. Нужно выявить такого ученика-благовестника, который изменит культуру тьмы на этих местах действия. 예를 들어서 우리가 우크라이나 사람들 또는 러시아 사람들 또 여러 나라 사람들 뭐 100명, 1000명을 갖다가 이렇게 앉혀서 말씀 듣게 한다. 물론 그것도 나쁜 일은 아니죠. 좋은 일이죠. 그러나 그것 가지고 미래가 바뀌진 않아요. Например, хорошо, если мы в своих странах соберем по 100 человек, но это не изменит будущее. 한 명이라도 그 지역의 문화를 바꾸고 미래를 바꿀 그 언약을 잡고 준비하고 그것을 위해서 도전하는 사람이 세워지는 게 더 중요합니다. И очень важно, чтобы был поставлен один человек, который может изменить культуру
тьмы на этих местах действиях. 그래서 우리가 전도 캠프를 한다고 할 때 이 전도 캠프의 목적은 전도 제자를 찾는 데 있어요. И поэтому цель движения проповедования – это найти. 그래서 캠프를 할 때는 그 사전에 준비를 하고 그 다음에 캠프를 하고 그 다음에 찾아준 제자를 세우는 후속 캠프가 있고 이렇게 캠프를 진행하는 이유가 거기 있습니다. И на этом есть причина, почему мы до кемпа, до того, как выходим на места действия, ставим цели. 그래서 예수 믿는 사람 하나를 찾아서 그냥 교회에 등록시키는 거로 끝나는 게 아니라 그 사람을 지속할 제자, 전도 제자로 세우는 데, 확립시키는 데까지 가는 것이죠. Поэтому мы должны не просто привести в церковь нового человека и зарегистрировать его, а поставить его учеником благовестника. 그래서 우리가 꼭 기억할 게 뭐냐면 현장에는 반드시 준비된 전도 제자가 있다는 겁니다. И нам необходимо обязательно запомнить то, что на местах действий обязательно есть подготовленный ученик благовестник. 사도행전 13장 48절에 보면 영생 얻기로 작정된 자가 있다 이렇게 얘기하고 있어요. И от Деяния 13:48 говорится, что есть, который должен будет найти его. 사도행전 16장에 보면 바울이 빌립보라는 곳에 가서 그곳에 루디아라는 사람을 찾아서 세우죠. И от Деяния 16 главе Павел находит человека по имени Лидия. 루디아는 사실은 바울이 갔을 때 이미 준비되어 있는 사람이었어요. И Лидия была таким учеником, который уже была подготовлена до того, как Павел пошел туда. 바울이 막 설득하고 막 요구한 게 아니라 딱 말씀을 듣는 순간 바로 자기가 전도운동하기로 결정을 하는 장면이 사도행전 16장 15절에 나오죠. И от Деяния 16-15 главы выходит то, что Лидия, Павел ее не уговаривал, а она, услышав Божие Слово, сразу поняла. 그래서 전도 캠프는 이런 루디아 같은 제자를 찾는 데 목표가 있습니다. И поэтому цель движения проповедания – это найти такого ученика, как Лидия. 자, 그런데 우리가 이렇게 준비된, 예비된 제자가 누구인지 모르기 때문에 우리가 지속하여 현장에 들어가는 겁니다. И так как мы не знаем, кто же здесь на самом деле является ученик, который подготовлен, поэтому мы каждый раз должны продолжать заходить на эти места действия. 그래서 현장을 들어가기 전에 먼저 현장을 마음에 가지고 있어야 돼요. И до того, как мы войдем в эти места действия, нам необходимо иметь это в душе. 자, 이게 무슨 얘기입니까? 현장을 들어가기 전에 현장을 갖는다는 말이 무슨 뜻일까요? О чем это говорится, что иметь в душе место действия? 여러분 마음속에 예를 들면 우크라이나에 사는 여러분은 내 우크라이나를 복음화해야 되겠다. 이런 마음부터 있어야 돼요. И у вас, которые те находятся в Украине, у вас должно в душе лежать то, что я должен евангелизировать Украину. 러시아에 사시는 분은 내가 러시아를 복음화해야 되겠다는 그 생각부터 있어야 돼요. А те, которые проживают на территории России, должны иметь такие мысли, что я должен оживотворить Россию. 그리고 그 생각을 가지고 300명의 영접 운동을 한번 도전해 보시기 바랍니다. И имея такое сердце и мысли, нужно бросить вызов, чтобы проповедовать 300 ученикам. 300명을 아마 전화번호에서 보면 300명 정도가 이렇게 명단이 정상적인 사람들은 그 정도 돼요. И, наверное, у всех людей в телефоне, в контактах есть около 300 людей. 그 명단을 한번 정리해 보시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы смогли проверить свои контакты. 일단 명단을 다 적어 보세요. И попробуйте сначала все контакты записать. 적다 보면 그 사람에 대해서 한 사람 한 사람을 이렇게 그 이름과 그 상황을 이렇게 거기다 적다 보면은 뭔가 하는 생각이 날 겁니다. И если вы будете в книжку записывать его номер, имя, и вы будете уже думать о ситуации этого человека. 그럼 이 300명의 사람마다 다 상황이 다르고 여건이 다르겠죠. И у всех этих 300 людей, у всех есть разные ситуации и положения. 이제 그들에게 어떻게 복음을 전하며 복음으로 이들을 영접할 수 있을까? 많은 이제 생각을 하고 기도하게 될 것입니다. И вы начинаете много задумываться о том, что как вы можете им помочь и спасти их, и будете молиться за них. 그렇게 기도하다 보면 분명히 문이 열려요. И когда вы будете молиться, обязательно откроются двери. 만남의 그 상황이 만들어집니다. И откроются такие встречи сами
예, на 그래서 себе. 여러분이 300명을 마음에 담고 복음을 전하다 보면 그 중에 30명 정도가 영접한다는 걸 알게 될 겁니다. И если вы будете иметь в сердце 300 людей, то обязательно из них 30 человек примут. 그러니까 270명은 복음을 안 듣거나 거부할 겁니다. И из них около 270 людей, они либо не будут слушать благую весть, либо откажут сразу. 아, 이 사람은 꼭 들을 것 같은데 그렇게 하더라도 안 듣는 사람이 있고요. 안 들을 것 같았는데 듣는 사람이 있고 이래서 듣는 사람이 한 30명 정도 나올 거예요. И будут те люди вроде бы будут слушать, но не слушают, а казалось, что не будут слушать, но будут слушать, из них около 30 человек выйдет. 전혀 생각지 않았던 사람이 듣는 경우도 있습니다. И есть такие случаи, что будет слушать благую весть человек, который вы даже не смогли подумать о нем. 자, 그럼 이 30명을 가지고 여러분이 다락방을 여는 거예요. И имея эти 30 человек, вы откроете горницу. 이 30군데 다락방을 열게 될 겁니다. И вы откроете на 30 местах горницу. 자, 그러면 하다 보면 27군데가 문이 닫힐 거예요. И, наверное, если вы будете это все продолжать, каждый раз около, наверное, в 27 местах закроются двери. 보통은 한 3군데 정도가 지속됩니다. И в основном, наверное, 3 места вы сможете продолжать всегда. 자, 이 3군데가 비로소 지속되는 시스템이 되기 시작해요. И в этих 3 местах будет поставлена система. 자, 그러면서 그곳에서 제자들이 세워지기 시작할 겁니다. И на этих местах будут становиться ученики. 자, 그 제자들을 중심으로 여러분이 다락방을 파급해 가야 돼요. И через этих учеников вы должны открывать горницы. 이제 그 제자가 나오면 그 제자는 제자들을 데려옵니다. И этот ученик, уже который поставлены, будут приводить других учеников за собой. 사람들은 다 자기와 비슷한 사람을 만나거든요. Потому что многие люди встречают таких людей, которые похожи на себя. 저 태평양 바다가 넓어서 고기들이 자유롭게 왔다 갔다 하는 것 같아도 다 자기들끼리만 놉니다. И вроде бы море, кажется, что соединено с другим морем, но рыбы, те, которые в этом море, они между собой всегда. 그러니까 영적인 반응을 하고 영적인 고민을 하는 제자는 그 만나는 사람도 그런 사람들을 만나게 돼 있어요. И ученик, который такой же, будет встречать такого же, похожего на себя. 그것이 굉장히 중요한 현장에 전도 운동하는 시스템이 만들어지는 과정입니다. И это тот момент, когда будет становиться такая система. 자, 이 3군데를 중심으로 여러분이 지교회를 만들어 갑니다. И в этих 3 местах вы будете ставить поместные церкви. 이렇게 해서 여러분이 실제적인 한번 전도 운동을 한번 펼쳐보기를 바랍니다. Я желаю, чтобы вы на самом деле смогли открыть эти места действия. 자, 지난번에 이어서 5번째요. 전도 캠프와 산업 선교라는 말씀을 함께 보려고 합니다. И мы рассмотрим, продолжим кемп проповедования и бизнес-миссионерства. 우리가 그 전도 운동에 있어서 굉장히 중요한 것이 산업인 제자를 만나는 데 있습니다. Самое важное движение проповедания – это встретить ученика, бизнесмена. 예를 들면 그 고린도에서 바울이 브리스 아굴라를 만났죠. 근데 이들이 바로 산업인이었습니다. И, например, в Коринфе Павел встретил Прискиллу и Акилу, они являлись бизнесменами. 이 전도 운동에 있어서 굉장히 중요한 것이 산업인과의 만남이에요. И в движении проповедования очень важна встреча с бизнесменом. 전도 운동을 해보면 알지만 랩넌트를 먼저 만나지는 게 아니고 산업인들을 먼저 만나줘야 돼요. И необходимо вначале встретить не ремнантов, а вначале тех, которые преуспевают в работе. 왜냐하면 그 산업인이 바로 굉장히 배경이 되기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что этот бизнесмен станет покровителем. 이 산업인을 어떻게 만나지는지를 우리가 한번 살펴볼 필요가 있겠죠. И нам нужно разобрать, как мы можем встретить таких людей. 사도행전 2장 9절에서 11절에 보면 마가다락방에 15나라 사람들이 찾아온 이야기가 있습니다. И от Деяния во 2 главе 9 по 11 говорится о том, что из 15 стран люди собрались на горнице Марка. 여기에 보니까 로마에서 온 나그네가 있었다고 기록되어 있죠. Говорится, что пришедшие из Рима. 이때는 기독교의 초기 단계이기 때문에 로마에 그 기독교인들이 거의 없었다고 봐야 합니다.
И так как это было началом христианства, поэтому в Риме, на то время не было много христиан. 분명히 이 사람이 로마로 가서 복음을 전하거나 또 본인이 신앙을 유지하면서 있었다는 거 알 수 있겠죠. Мы можем знать то, что либо он пошел в Риме, там проповедовал, либо он услышал в Риме. 당시에 이렇게 그 먼 나라에서 로마에서 예루살렘까지 올 정도면 성공한 산업인이라고 하는 것을 우리는 예측할 수 있습니다. И мы можем познать то, что здесь были бизнесмены. 자, 그 산업인이 사도행전 18장에 보니까 로마에서 추방되어서 고린도까지 왔다 이렇게 나오죠. И о Деяниях 18 главе говорится о том, что этот бизнесмен дошел до Рима. 근데 그들은 이미 복음을 알고 있었던 사람들이었어요. Но они уже были теми людьми, которые знали об Евангелии. 브리스 아굴라는 바울한테 복음을 들은 게 아니고요. 로마에서 고린도 왔을 때 이미 복음을 알고 있는 사람이었어요. И Прискилла и Акила, они не услышали от Павла Евангелие первый раз, они уже знали об этом. 그러면 이들이 누구였겠냐라는 거예요. 그들은 바로 로마에서 나그네 그 당사자 본인이든가 아니면 그들에게 복음을 들은 사람이든가 아마 둘 중에 하나겠죠. То есть кем они были? Наверное, те люди, которые уже в Риме услышали о благой вести. 근데 가만히 보면요, 이 브리스 아굴라가요, 그렇게 복음 훈련을 많이 받은 사람이 아닙니다. Но если так посмотреть, то Прискилла и Акила не те люди, которые получили обучение. 마가다락방에서 잠깐 복음 듣고 돌아간 사람이든 거기 가서 복음을 전한 사람이 이 사람들은 굉장한 훈련을 받은 사람들은 아니에요. Пусть они на горнице Марка услышали об Евангелии, но это не те люди, которые получали какое-то обучение. 근데 이들이 바울과 만났을 때 행동을 보면요, 훈련을 받고 안 받고 상관없이 예비돼 있던 전도 제자였다는 것을 알 수가 있어요. Но мы можем знать то, что когда они встретились с Павлом, посмотря на их поступки, можно узнать то, что они уже были подготовленными людьми. 네, 생을 걸고 바울을 도와서 전도 운동을 하기로 마음을 결정한 것을 보면 정말 하나님이 예비한 사람이다 이렇게 볼 수가 있죠. И смотря на таких людей, которые уже подготовлены, можно смотреть то, что Бог их сам приготовил. 그래서 바울의 전도 운동에 있어서 이 부부와의 만남은 굉장한 힘이 된 거죠. И в проповедании Павла для него Прискилла и Акила стали большой силой. 네, 또 하나가 산업인의 그 응답 중에 한 사람이 뭐냐면 사도행전 8장 26절에서 40절에 나와 있는 빌립과 에디오피아 내시의 만남입니다. И также второй бизнесмен, с которым встретился Павел, это говорится о Деянии 8, повесть 26 по 40 стих. 이 에디오피아에서 온 사람이 뭐라고 하냐면 왕의 국고, 왕의 재산을 관리하는 사람이었다 이렇게 나오거든요. И говорится, что те люди, которые пришли с Эфиопии, те, которые хранили драгоценности короля. 그 아프리카의 여러 나라가 대부분이 모슬렘인데 지금까지도 에디오피아는 기독교 국가입니다. И в основном до сих пор, до этого времени в Африке, в Эфиопии, это страна христиан, там все христианины. 그들의 역사는 거의 2000년의 역사를 가지고 있어요. И их история уже идет более чем 2000 лет. 그러니까 에디오피아라는 나라가 기독교가 된 게 최근에 일어난 게 아니고 엄청나게 오래된 초기 기독교 시대부터 이어졌다고 보면 바로 이 네시라는 사람이 바울의 복음을 듣고 가서 전달한 것이다. 빌립의 복음을 듣고 가서 전달한 사람이라고 볼 수가 있는 거죠. И мы можем рассмотреть то, что Эфиопия стала христианской страной не только недавно, а более чем 2000 лет назад, потому что там был евнух, который был тем, который услышал Евангелие. 그러니까 그 한 사람이 세워짐으로 인해서 에디오피아의 후대들이 계속 복음을 듣게 되었다 이렇게 볼 수 있는 거죠. Мы можем рассмотреть то, что после этого человека многие потомки смогли услышать о благой вести, и эта страна смогла стать такой страной. 세 번째는 마게도냐라는 그 도시에서 일어난 전도 운동입니다. И в-третьих, это движение проповедания, которое было в Македонии. 우리가 알고 있듯이요, 이 마게도냐라는 한 거대한 이 대륙에서 빌립보, 데살로니가, 고린도가 다 그 마게도니 안에 있는 도시들이에요. И что Филиппы или как Коринф, это все те города, которые находились в Македонии. 그 마게도냐의 첫 성인
빌립보에서는 루디아가 만나졌고요. И в Филиппах Павел смог встретить Лидию. 데살로니가라는 곳에서는 야손을 만났고요. И даже в другом городе он смог встретить другого еще ученика. 고린도에선 브리스가 부부를 만났고요. И в Коринфе он встретил Прискилу и Акилу. 특히 고린도에서는 로마 복음화를 위한 아주 준비된 많은 제자들을 만났습니다. И в особенности в Коринфе он встретил тех учеников, которые были подготовлены ради евангелизации мира. 로마서 자체가 우리가 알고 있는 로마서가 고린도에서 기록된 겁니다. И римлянам было записано именно в Коринфе. 고린도전서 16장 1절에 보면은 그 베베라는 사람이 나오죠. И если мы рассмотрим 1 Коринфянам, там выходит человек по имени Фив. 그 베베를 뭐라고 하냐면요. 갱그리아 교회의 일꾼 베베 이렇게 나오거든요. И что здесь говорится, что работник? 이 갱그리아라는 곳은 고린도의 항구 도시 이름입니다. И это название города, которое находилось в Коринфе. 자, 그러니까 이 고린도라는 곳에서도 많은 제자들을 만나게 되죠. И в таком городе, как в Коринфе, Павел встретил очень много учеников. 바울은 이 고린도에서의 전도 운동, 특히 빌립보, 데살로니가, 고린도에서 이 마게도냐에서의 복음 운동의 그 근거가 세계 복음화로 나가는데 굉장한 로마 복음화 하는데 결정적이었습니다. И свидетельство того, что было в Македонии и в Коринфе, это заключалось в том, что оживотворение всего Рима. 그래서 우리가 현장에서 복음 가진 산업인을 만난다는 것이 대단히 중요합니다. И поэтому очень важно на наших местах действиях встретить такого ученика-благовестника, как бизнесмен. 이 시대에 하나님께 산업인을 만나는 이유가 있다면 전도운동 때문에 그렇다. Если есть на то причина, почему мы должны в эту эпоху встретить бизнесмена, это ради служения проповедования. 여러분이 그거 놓고 기도를 집중해서 해야 할 이유를 찾으셔야 됩니다. Я желаю, чтобы вы нашли причину и молиться очень сконцентрированно. 자, 6번째는 전도 캠프와 문화센터입니다. И в-шестых, это служение проповедования и культурный центр. 전도 운동의 그 목표는 문화를 바꾸는 데 있다 이렇게 말씀드렸어요. И я уже говорил, что цель проповедования это чтобы изменить культуру. 그래서 문화를 바꾸지 못한다면은 사실 전도 운동이 확산이 안 됩니다. Если вы не сможете изменить культуру этого места, то проповедование будет тяжело. 만약에 우리가 그 한 지역에서 복음 운동했는데 거기에 지역의 문화를 못 바꾸고 그 문화가 도리어 더 강성해지면 흑암 문화가 강성해지면요. 복음은 소멸해버리고 말아요. А что если мы не изменим течение и культуру этого региона, то будет очень тяжело проповедовать. 사도행전 19장 19절에서 바울은 에베소서에서 복음 전한 이후에 많은 그 우상 문화하는 책들을 다 불태우고 나서 로마 복음에 대한 언약을 확실하게 잡게 되는 사건이 일어납니다. И события, когда Павел от Деяния 19 сжег все книги, которые были те, которые занимались чародействием. 그래서 이 지역의 문화를 바꾸는 데까지 우리가 언약 잡고 집중하고 응답 받아야 됩니다. И нам необходимо получить ответ, чтобы изменить культуру этих действий. 대표적인 문화가 우상 문화, 점술 문화, 귀신 문화입니다. И представительная культура это идолопоклонство, гадание и также культура бесов. 후진국은 아주 노골적으로 하고 선진국은 세련되게 할 뿐이지 문화는 똑같습니다. И что страна, которая живет плохо или средняя, вроде бы разная, но в основном одинаковая культура. 뭐 프리메이슨, 뉴에이지 이게 전부 다 우상 점술 문화입니다. И фримасоны и та же новая эра, в основном все это идолопоклонство и гадание. 이게 얼마나 중요하냐면요. 이 우상 하나가 한 도시를, 한 섬을 다 장악할 수도 있기 때문에 그래요. И почему, насколько это важно, что один идол, одно идолопоклонство может захватить весь регион. 사도행전 13장 4절에서 12절에 보면 구고라는 섬이 굉장히 큰 섬인데 그 섬을 박수무당 엘루마라는 사람이 다 장악해버렸어요. И от Деяния говорится 13 главе 4 по 12 стих, что было такое место. 그 다음에 사도행전 16장 16절로 18절에 보면 빌립보라는 지역에 이 귀신들 점치는 여종의 영향력이 대단했습니다.
И даже о Деянии в 16 главе говорится о том, что в регионе Филиппов было то, что очень много гаданием занимались люди. 그 다음에 사도행전 19장 12절로 20절에 보면 에베소에서 악기 들려가지고 점치고 마술하고 하는 사람들이 어마어마했어요. И даже о Деянии 19 главе с 12 по 20 стих были те люди, которые также гадали и занимались фокусом. 그래서 이 문화를 바꾼다고 할 때는 어떤 한 사람을 아주 영향력 있는 한 사람을 바꿀 수도 있습니다. И изменение культуры говорится о том, что мы можем изменить одного влиятельного человека даже. 그러니까 박수무당을 꺾는 게 중요한 게 아니고요. 총독을 바꿔내니까 그 구부로섬이 다 복음화돼 버리죠. И нужно изменить не одного этого шамана, а изменить того человека, который стоит над этим городом, изменить. 만약에 러시아에서 푸틴 대통령을 복음화한다. 그러면 영향력이 크겠죠. А что если, например, в России Путин услышит о благой вести, то влияние будет очень большим. 그러니까 영향력 있는 사람을 바꿔내는 것이 문화 정복해가는 방법 중에 또 하나의 중요한 키입니다. И один большой ключ, чтобы изменить культуру, это изменить очень влиятельного человека вначале. 또 하나는 이 청소년, 미래 세대의 청소년들로 미리 이 복음으로 각인시켜서 각 분야로 보내는 것이 더 중요하죠. И очень важно еще то, чтобы молодых учеников найти и направить их в разные сферы. 그래서 이 청소년들 가운데 복음에 대해서 굉장히 반응이 잘하고 좀 준비된 이런 랩런트들이 있으면 찾아서 집중해서 키워야 됩니다. И среди молодых людей, если будут те ремнанты, которые будут очень хорошо реагировать на благую весть, необходимо на них сконцентрироваться. 그래서 이 청소년들을 각 분야로 나중에 키워서 파송해야 돼요. 전문인을 만들어서. И нужно, чтобы из этих молодых людей смогли стать специализированные люди. 유광수 목사님은 그 핵심 때마다 계속 각 파트별 임명을 해요. И в основном, пастор Игуансу в основном служении каждую субботу каждый раз направляет на разные сферы. 그러면서 하는 말씀이 있어요. 반드시 그 분야의 후대들을 키워라 이런 얘기를 해요. И он еще говорит обязательно такое слово, необходимо нужно выращивать в этих сферах учеников. 그래서 정치, 경제, 문화, 예술, 운동 다방면의 엘리트들을 키워서 그 현장으로 파송해야 됩니다. И нужно очень в разных сферах, как политика, также еще разных сферах направлять молодых людей туда. 우리 안나 자매가 아주 소중한 사람이에요. 그 스위스로 갔을 때 굉장히 중요한 일을 할 겁니다. И наша сестра Анна очень важный человек, потому что когда она поедет в Швецию, она будет делать большие дела. 그곳에서 우리 자매가 아주 영향력 있는 사람이 돼야 됩니다. И на этих местах наша сестра Анна должна стать человеком, который будет влиять на других людей. 그래야만이 문화를 정복할 수가 있는 거예요. И только так возможно завоевать культуру. 자, 그래서 이 청소년들의 그 문화를 또 청소년들을 키우기 위해서 우리가 하는 것이 영적 문제를 치유하는 그런 센터가 필요할 것입니다. И необходимо, чтобы у нас был центр для исцеления молодежи. 그 엘리트인데도 영적 문제들이 아이들이 다 가지고 있거든요. И даже если это элитные молодые люди, они все имеют духовные проблемы. 그러니까 아주 똘똘하고 복음도 알고 재능도 있고 전문성도 있는데 영적 문제를 또 가지고 있는 경우 있어요. 이걸 치유해 줘야 됩니다. И есть такие случаи, что ребенок очень умный, очень много талантов, способностей, но есть духовные проблемы, нужно исцелить это. 왜냐하면 영적 문제가 있으면요, 전도 운동을 지속을 못 해요. Почему, если были духовные проблемы, то невозможно будет продолжать движение проповедования. 네. 이거를 치유해서 그것에서 지속할 수 있는 렘넌트를 키워내는 것이 굉장히 중요합니다. И очень важно исцелить такого человека. 그래서 타락 문화를 바꿔내야 돼요. И поэтому нужно изменить эти места действия, культуру. 그래서 현장을 압도할 수 있어야 됩니다. И поэтому нужно заблаговременно знать об этих местах действия. 그래서 영적인 압도, 삶의 압도, 기능을 압도하는 사람이 나와야 돼요. И должен быть человек, который будет знать и будет иметь и талант, и также в духовном плане иметь знания. 그 대표적인 인물이 요셉 같은 사람이죠. И представительный человек, персона, это Иосиф. 보디발의 집을 압도해 버렸어요. Он смог завоевать дом Потифара.
뭐 형들한테 미움당하고 이런 문제 다 뛰어넘어 버렸잖아요. Он смог превзойти все проблемы с братьями. 또 감옥에 가서 압도해 버렸어요. И даже в темнице он победил. 뭐 억울하게 누명 쓰고 이런 거 다 뛰어넘어 버렸어요. Пусть даже его обвинили в неправде, но все равно он смог превзойти это. 또 나중에 바로 왕을 압도해 버렸어요. И также он смог выиграть самого фараона. 이것이 바로 영적 문제를 치유받은 렘넌트의 모습입니다. И это сторона ремнанта, который получил исцеление на духовные проблемы. 그러니까 복음을 알고도요, 이렇게 억울한 일을 당하거나, 뭐, 누명을 쓰거나 그러면 감당 못하는 경우가 많거든요. 이걸 뛰어넘을 수 있는 렘넌트를 키우는 것이 바로 영적 문제 치유해주는 그 사역입니다. В основном есть такие люди, которые знают Евангелие, но если приходят проблемы, они не могут превзойти его, поэтому нам необходимо поставить центр исцеления, чтобы помочь. 또 현장에는 우리가 마약과 같은 또 알코올이라든지 폭력이라든지 다양한 형태의 문제 속에 있는 청소년들이 많아요. И поэтому на местах здесь есть очень много молодых людей, которые находятся, страдают алкоголизмом, либо наркоманией, либо еще чем-то. 그것은 우리가 그곳에서 제자를 찾는다 이전에 그 흑암지대를 바꿔내는 일을 해야 되는 겁니다. И до того, как им проповедуют Евангелие, нам необходимо изменить культуру. 만약에 우리가 그 영적 이런 마약이라든가 알코올이라든가 또는 여러 가지 폭력이라든가 이런 데 노출되어 있는 청소년들에게 우리가 복음을 전하는 경우가 있어요. И есть такие случаи, когда мы проповедуем благую весть тем молодым людям, которые находятся, страдают наркоманией или алкоголизмом. 이 경우는 거기서 뭐 제자를 찾는다는 것보다는 그 현장의 흑암 문화를 이렇게 제압하는 그런 의도로 하는 겁니다. И мы именно почему проповедуем на этих местах, чтобы сокрушить все силы тьмы и культуру на этих местах действия. 이런 사역자들을 많이 세워서 파송하는 것이 참 중요하죠. И поэтому очень важно поставить таких служителей и направлять в такие места. 이런 치유센터 같은 경우는 전 세계에 다 있어야 됩니다. И такой центр духовного исцеления необходимо, чтобы было во всем мире. 자, 7번째는 전도 캠프와 치유 사역입니다. И последующее это кемп проповедования и специализированное служение. 출애굽기 15장 26절에 보면 나는 너를 치유하는 여호와라 이런 말이 있어요. Исход 15:26 говорится: «Я Господь, Бог, который исцелит тебя». 이걸 여호와 라파다 이렇게 표현하기도 합니다. И здесь говорится о Господе. 자, 이 치유 사역은 전도 운동에 있어서 대단히 중요한 그 문입니다. И служение исцеления очень важная дверь ради проповедования. 사도행전 3장에 보면 성전 미문의 안진뱅이를 치유한 사건이 하나 있었어요. И от Деяний говорится о том событии, как ученики смогли исцелить человека, который не мог ходить. 네, 근데 그 성전 미문의 안진뱅이가 치유된 사건 때문에 예루살렘 보험운동의 문이 열려버렸어요. Но через этого инвалида, который не мог ходить, он получил исцеление, и через него могли открыться многие двери в Иерусалиме. 그래서 그 이후에 보면 예루살렘에 3천 제자가 막 만나지고 이렇게 일어난 응답은 바로 이 치유 사건이 중요한 전도 운동의 문이 열린 결과입니다. И это заключение этого служения, как ученики исцелили этого больного человека, и после него они смогли получить ответ на 3000 учеников. 자, 첫 번째 육신 치유 사역에 대해서 좀 알아야 되겠어요. И, во-первых, нам необходимо знать именно о плотского исцелении, физического. 자, 뭐 에이즈라든가 암이라든가 마약이라든가 이런 형태의 그 중독 같은 경우 이런 치유하는 육신 치유를 어떻게 할 거냐 하는 겁니다. Говорится, что как мы будем исцелить тех людей, которые заболевают раком или страдают наркоманией? 창조 질서를 활용해야 됩니다. И необходимо использовать. 다시 말하면 하나님이 인간에게 주신 그 창조의 원리를 가지고 치유해야 돼요. И необходимо именно исцелить теми вещами, которые Бог нам дал в этом мире. 그 네 가지가 대표적입니다. И есть 4 представительных вещей. 묵상, 호흡, 음식, 운동입니다. Это размышление, глубокое дыхание, еда и спорт. 우리의 몸은 그 정신과 깊은 관련이 있어요. И наше физическое тело имеет
взаимообщение с нашим психическим состоянием. 우리가 스트레스 받고 막 걱정이 많으면요, 소화도 안 돼요. И когда мы начинаем переживать, и у нас много стресса, то мы не можем переварить даже еду. 그러니까 막 두통도 있고요, 머리도 아프고 그렇습니다. И начинает болеть голова. 그래서 이 말씀의 깊은 묵상으로 들어가는 것이 육신 치유의 굉장히 중요한 시작이에요. И поэтому очень важно начало исцеления плоского положения именно войти глубоко в Божье Слово и размышлять. 육신적인 질병이 심한 사람일수록요, 말씀을 메모하게 하고 말씀을 녹취하게 하면 굉장히 큰 도움이 됩니다. И человек, который страдает именно физическими плоскими заболеваниями, необходимо, чтобы он каждый раз записывал Божье Слово, и это даст свои ответы. 저희 교회에 피부암을 이렇게 걸린 그 성도님이 한 분 계세요, 집사님이. И в нашей церкви есть один диакон, который у него был раньше рак кожи. 연세도 많으셨고요. 그분이 그 피부암이 심해져서 다리를 절단할지도 모르고 잘라야 된다라는 그런 정도의 진단이 나왔었습니다. И было то, что раньше, когда у этого диакона выявили рак кожи, сказали, что если не исцелить вовремя, то вылечить, то может ампутация ног будет грозить этому человеку. 예, 제가 전에 한번 예화를 얘기한 적이 있었을 거예요. 뭐 돈 벌러 일본에 갔던 사이에 그 자기 친구하고 부인이 도망갔던 이야기입니다. Наверное, впредь я уже говорил о том человеке, у которого жена сбежала в Японию с другим мужчиной. 해외에서 열심히 돈 벌어서 보냈더니 이제 그 제 친구하고 그 부인이 바람나가지고 그 돈 다 가지고 이제 그 잠적한 사건이었었어요. И это было такое событие, что муж зарабатывал деньги, чтобы обеспечить свою жену, а эта жена его сбежала с его же другом в Японию. 그래서 그 아내를 찾아서 복수하겠다고 평생을 돌아다녔는데 찾지를 못한 거죠. И всю жизнь этот человек хотел отомстить своей жене и найти ее, но все-таки не смог. 뭐 그러다가 이제 피부암을 이렇게 온 겁니다. И после этого он заболел раком кожи. 이분이 병원에 입원했을 때 저희들을 만났어요. И мы встретили этого человека, когда он лежал в больнице. 그때 제가 그분한테 그걸 얘기했어요. 뭐 계속 말씀을 묵상하고 말씀을 기록하라 이렇게 알려드렸어요. И я тогда сказала этому человеку, каждый раз размышляйте над Божьим Словом и записывайте. 제가 저번에 보여드렸죠. 성경을 3번을 썼어요. И я ранее уже вам показывал, он трижды переписал Библию. 최근에 또 병원에 가봤더니 성경을 또 쓰고 있는데 한 3분의 1을 썼더라고요. И буквально недавно я его посещал в больнице, он опять начал переписывать Библию. 그런데 놀라운 사실은요. 암이 더 이상 진전이 안 되고 멈춰버린 상태고요. 지금 다리를 자르지 않아도 건강하게 좀 생활하고 계세요. Но удивительно то, что рак больше не распространяется, эти метастазы, получается, ему уже не нужно будет даже ампутировать ногу. 지금 병원에서 교회를 나올 수 없으니까 영상으로 이렇게 말씀을 듣고 이렇게 한다고 하는데 매일 말씀 듣고 묵상하고 기록하고 녹취하고 그걸 하신다는 거예요. Из-за своего положения в больнице он не сможет посещать церковь, но через онлайн он слушает служение и каждый раз, размышляя над Божьим Словом, записывает Слово. 그것만 했는데 굉장한 치유가 일어나고 있어요. И даже он делал такое маленькое дело, но произошли большие исцеления. 두 번째는 깊은 호흡입니다. Во-вторых, это глубокое дыхание. 이 산소 호흡을 깊이 한다는 건 굉장하거든요. И очень важно именно дышать в воздух. 호흡을 입으로 하는 게 아니라 코로 해야 됩니다. И глубокое дыхание нужно не ртом делать, а через нос. 입으로 호흡을 하면 산소의 대부분이 이 뇌로 가지 않는다고 그러더라고요. И в основном говорится, что если люди будут делать глубокое дыхание через рот, в основном говорится, что воздух не будет попадать в мозг. 이제 코로 하는 호흡만 이 산소 대부분이 뇌로 간다고 합니다. Но дыхание, которое делается через нос, говорится, что воздух может дойти до мозга. 제가 어떤 책을 읽어보니까 코로 호흡만 해도 치매는 거의 안 걸린다 이렇게 얘기하더라고요. И я прочитал такую книгу, то что если даже заниматься глубоким дыханием через нос, нам не грозит такая болезнь, как это называется, которая
человек со временем не сможет никого помнить. Как это называется на русском? 그래서 이게 하나님이 우리에게요, 이 호흡이라는 축복을 주신 겁니다. И поэтому Бог нам такое благословение, как дыхание. 그 다음에 깊은 음식입니다. И после этого это глубокое питание. 몸에 좋다고 아무거나 먹는 게 아니고 내 몸에 맞는 음식을 먹는 거죠. Это что не есть, что попало, а есть такую еду полезную, которая мне подходит. 과식보다는 소식이 좋다고 합니다. Это что нельзя переедать едой. 굉장히 음식은 건강하고 굉장히 밀접한 관계가 있어. 매일 먹는 거니까요. 굉장히 이 음식을 먹을 때 독성이 있거나 뭔가 조금 좋지 않은 음식들의 이게 안 좋은 성분 있는 것은 조심해야 되겠죠. И нужно быть осторожными именно с той едой, которая очень опасна. 뭐 인스턴트 식품 이런 게 굉장히 안 좋다는 얘기는 이미 다 알고 있으니까 그런 걸 조심하고 자연에서 나오는 음식을 주로 먹는다면 깊은 음식을 먹는 건강에 아주 좋을 겁니다. И очень важно питаться здорово питаться, только это нам поможет. 우리가 뭐 100년, 200년 살려고 먹는 게 아니고요. 복음 운동하는데 아프지 않고 건강하게 주의 일을 하다 갈 수 있기 때문에 그렇게 하는 겁니다. И мы едим здоровую пищу не потому, чтобы прожить 100 лет, а ради проповедования. 네 번째는 깊은 운동입니다. И в-четвертых, это глубокий спорт. 깊은 운동이라는 얘기는 운동을 심하게 하는 말이 아닙니다. 사실 도리어 운동을 심하게 한 사람일수록 건강에 더 나쁩니다. И глубокий спорт не говорит о том, чтобы усердно занимались спортом. Это в какой-то степени может грозить нашему здоровью. 하루에 10분이라도 호흡을 하면서 이 몸에 땀이 좀 날 정도만 해도 굉장한 건강에 도움이 된다고 그렇게 합니다. Говорится, что в день, даже если 10 минут мы будем заниматься глубоким дыханием, это поможет нам. 그것만 해도요, 우리 육신적인 질병들의 대부분은 치유될 수 있습니다. Если вы будете делать это, то в какой-то степени это нам поможет в нашем здоровье. 두 번째는 영적 치유입니다. И в последующих это духовное исцеление. 대부분이 우상 숭배나 점술 같은 영적 문제 때문에 오는 그런 질병들이 있거든요. В основном есть такие болезни, которые приходят через так, гадание. 영적 치유의 가장 중요한 것은 말씀 묵상입니다, 사실. И по правде самое важное в духовной проблеме исцеления – это размышление над Словом Божьим. 매일 말씀을 여러분이 강단 말씀을 묵상하는 축복을 누리길 바랍니다. Я желаю, чтобы вы наслаждались благословением, каждый день наслаждаться проповедью кафедры. 훈련 메시지를 묵상하고요. И размышлять над словом обучения. 그다음에 기도 수천 메시지를 묵상하기만 해도 우리는 영적인 부분에서 굉장한 힘을 얻게 됩니다. И даже если вы будете размышлять над молитвенным дневником, то вы будете иметь духовные силы. 자, 세 번째는 정신 치유입니다. И в-третьих, это исцеление состояния человека. 정신 치유의 가장 중요한 건 말씀 집중입니다. И самое важное исцеление, именно психическое исцеление, именно сконцентрироваться на слове. 말씀을 묵상하는 것과 말씀에 집중은 약간 달라요. Немножко отличается размышлять над словом и сконцентрироваться на слове. 말씀 묵상은 말씀 속에 있는 하나님의 계획과 뜻을 찾아내는 거라면 말씀 집중은 말씀 자체에 그냥 내가 몰입하는 겁니다. И размышление над словом, это говорит о том, что выявлять, в чем же находится Божий план, а сконцентрироваться на слове, это полностью входить в Божье Слово. 이번에 정신치유에 대한 자세한 이야기를 유 목사님이 알려주셨어요. И на этот раз пастор Игвансу нам дал такую проповедь именно касательно исцеления психического состояния. 복음 편지에 나와 있는 모든 성구를 한번 기록하고 암송하라 이렇게 했어요. Он нам дал такое задание, чтобы переписать все стихи из Библии, которые говорится в письме Благой Вести. 그리고 그거 쓴 것을 계속 읽어봐라. Говорится, что и так после того, как мы перепишем эти местописания, которые там написаны, и размышлять над этим словом. 두 번째는 모든 감사 조건을 기록하라 그랬어요. И во-вторых, пастор нам дал такое задание, написать все благодарения, за что мы должны благодарить. 모든 사람, 모든 일, 모든 사건 속에 하나님이 계획한 감사를 찾아보라. То есть, что найти благодарение во всех людях, во всех встречах и во всех событиях. 그리고 이것을 밤 시간에 본격적으로 이
기록한 말씀과 감사의 조건들을 가지고 묵상해보라 그랬어요. И пастор сказал, что каждую ночь, чтобы мы могли размышлять над Божьим Словом, которое мы написали, и даже благодарили. 본격적인 치유가 시작될 것이다 라고 얘기하고 있습니다. И говорится, что начнется именно настоящее исцеление. 자, 그래서 우리가 이 전도 캠프 하면서 이 치유 사역하는 이유를 여러분이 잘 아셔야 됩니다. И поэтому вы должны до того, как будете вести движение проповедования, знать о исцелении. 이 치유 사역하는 동안에 제자를 만나지게 할 것입니다. Потому что когда вы будете вести служение исцеления, вы встретите учеников. 자, 8번째는 전도 캠프와 렘넌트입니다. И 8 это ремнант и кем проповедования. 이 전도운동의 꽃은 결국은 후대가 전도운동에 들어갈 수 있도록 도와주는 거죠. И все-таки цветы движения проповедования это поколение. 하나님은 그 이사야를 통하여 아주 중요한 약속을 해주셨습니다. И Бог через Исаию нам дал очень важное обещание. 그 이사야는 그 남유다의 선지자였죠. И Исаия был пророком. 그는 므낫세 왕에게 순교를 당한 사람입니다. И это человек, который умер от рук одного царя. 그때 이사야가 외쳤던 메시지가 뭐냐면 구루터기라는 메시지였어요. И тогда Исаия о чем говорил? Именно о остатке, о святом остатке. 10분의 1이 남아있을지라도 그것도 다 황폐하게 될 것이다. 이렇게 했어요. Говорится, что если еще останется десятая часть на ней и возвратится. 밤나무 상수리나무가 배임을 당하는 것처럼 모든 환란이 들이닥칠 것이다. Совершенно как от винфа и как от дуба, когда и срублено остается корень их, так святое семя будет корнем ее. 그렇다 하더라도 복음 가진 사람이 있다면 이 역사를 반전시킬 수 있다. 이렇게 얘기해요. Потому что даже если, несмотря на это, будет человек, который будет стоять в Евангелии, то возможно изменить. 이것이 렘넌트 운동의 중요한 비밀입니다. И это очень важная тайна именно движения ремнантов. 특별히 이사야 60장 1절 5절에 이런 말씀이 있거든요. И в особенности от Исаия 60 главе говорится так. 일어나 빛을 발하라 이렇게 나옵니다. Говорится, что восстань, светись. 캄캄함이 온 세상을 덮은 곳에서 일어나 빛을 발할 수 있는 렘넌트를 키워라 이거예요. Говорится, что ибо пришел свет твой, и слава Господня взошла над тобой. 그렇다면 그 빛을 발하는 그 렘넌트를 중심으로 온 세상에 많은 사람들이 몰려들 것이다 라고 이렇게 얘기하고 있어요. Говорится, что нужно поставить такого ремнанта, который будет светить светом своим по всему этому миру, и все соберутся. 세상을 바꿀 수 있는 키맴을 만들어내. 그게 렘넌트입니다. Говорится, что будет ремнант, который сделает сбор людей. 이런 제자 사역을 우리가 본격적으로 해 가야 되겠죠. И мы должны уже конкретно вести такое служение. 이것을 놓고 우리가 24 좀 집중할 필요가 있습니다. И имея это, мы должны 24 часа сконцентрироваться. 그리고 이런 사역을 할 수 있는 시스템을 세울 필요가 있죠. И также необходимо поставить систему, которая сможет вести такое служение. 그래서 저도 지금 저희 교회에서 이런 치유센터를 놓고 기도 중에 있습니다. И поэтому мы тоже в нашей церкви сейчас молимся именно о центре исцеления. 이런 렘넌트를 키우는 센터를 세워야 되겠다 이런 생각을 하고 있습니다. И мы думаем, что нужно поставить такой центр исцеления, где можно выращивать ремнантов. 예, 이어서 그 시공간을 초월하는 응답받는 사람들이라는 말씀으로 두 번째 메시지를 시작하겠습니다. И сразу продолжим вторую лекцию. Люди, получившие ответ, превосходство времени и пространства. 사도행전 2장 1절로 13절에 있는 말씀을 가지고 살펴보겠습니다. И рассмотрим вместе местописание, Деяния 2 глава, с 1 по 13 стих. 마가다락방에서 임했던 그 성령의 역사가 결국 전 세계로 확산되는 출발점이 됐죠. И действие Святого Духа, где было на горнице Марка, в конце концов дало влияние всему этому миру. 그 아주 소수의 사람들이 모여 있었는데
그 사람들이 임한 그 성령의 역사가 시공간을 초월해서 로마까지 그리고 2000년의 시간을 거슬려서 오늘 우리까지 이렇게 될 거라고는 아무도 상상을 못했을 겁니다. И, наверное, никто не смог подумать, что малое количество людей, которые когда-то собрались на этом месте, смогли получить ответ пространства времени, которое пришло до этого времени сейчас. 자, 우리가 한번 좀 생각해 볼 필요가 있는 하나 있어요. 생각할 것이 하나 있어요. И есть одна вещь, о которой мы должны задуматься. 그 예수 믿고 구원받는 것으로 만족하는 사람들도 있습니다. Есть люди, которые довольны тем, что они уверовали в Иисуса. 그러니까 예수 믿고 적당히 신앙생활하는 그런 경우도 있을 수 있죠. Могут быть такие случаи, что человек уверовал в Иисуса и доволен этим просто. 예, 구원은 분명히 받습니다. Этот человек получает спасение. 예, 뭐 구원이 부족하거나 그런 건 아니니까요. Не говорится, что где-то будет недостаточно. 예, 그러니까 예수 믿고 구원받는 것 거기까지 이렇게 목표를 두고 있는 경우도 있을 수 있죠. Может быть, такой человек, у него цель уверовать в Иисуса, принять его и просто получить спасение. 근데 이제 마가다락방에 모였던 성도들은 예수 믿고 구원받는 것에서 만족한 건 아니에요. Но служители, которые собрались на горе Марк, их цель не была тем, чтобы просто уверовать и получить спасение. 예, 거기에 머무르지 않았던 거죠. Они не остановились на этом. 그것 때문에 예수님이 그 감람산으로 불러 모아서 40일 동안 하나님 나라의 일을 말한 이유는 이건 구원하고 좀 다른 차원의 이야기죠. И почему же Иисус собрал этих учеников на горе Елеон? Это немножко отличается от спасения. 이건 구원하고는 사실 상관없는 얘기입니다. И на самом деле это не имеет никакого отношения касательно спасения. 근데 만약에 우리가 하나님의 나라의 일에 대해서 관심이 없다. 그러면 세 가지 문제가 일어납니다. А что если у нас нет интереса о Божьем Царстве, то придут три проблемы. 예, 하나는 뭐냐? 세상 사람들 심부름하다가 인생이 끝납니다. Наша жизнь закончится на том, что мы будем служить тем людям, просто выполнять их задания, которые в этом мире. 예, 물론 구원은 받습니다. Конечно же, получаем спасение. 그러나 세상 사람들의 그 일에 그냥 심부름하는 정도 하다가 가고 마는 거죠. Но говорится, что этот человек будет просто выполнять все задания, которые будут говорить люди в этом мире. 또 하나는 만약에 내가 세상 사람들의 삶의 방법이 너무 구원은 받았지만 세상 사람들이 사는 삶의 방법이 너무 좋아서 그곳에 내가 마음을 담고 있다면 사단의 심부름하다가 인생을 끝납니다. А что, если я даже после спасения, но мне нравится жить, как эти мирские люди будут жить, то я буду служить сатане просто, выполнять его задания. 마귀의 자녀는 아닙니다. 하나님의 자녀는 맞는데 마귀 심부름하다 가는 거지요. Это не говорится, что этот человек будет являться чадом дьявола. Этот человек является чадом Божьим, но будет выполнять дела, которые будет приказывать сатана. 또 하나는 영적인 축복을 모르고 살다 간다는 겁니다. А еще одно, этот человек не узнает о духовных благословениях и просто умрет. 이거는 그 달란트를 땅에 묻은 사람하고 같은 거예요. И это одинаково, как человек, который закопал свой талант на земле. 그래서 구원은 받는데 악하고 게으르구나 이렇게 책망은 받을 수 있다 이거죠. Потому что Бог может его осудить тем, что ты получил спасение, но очень зол. 그래서 우리가 왜 하나님의 나라에 관심을 가져야 하는지를 우리가 알아야 돼요. И нам необходимо узнать, почему мы должны иметь интерес касательно о Божьем Царстве. 하나님의 나라의 일이라는 것 자체가 시공간을 초월하는 역사입니다. И Божье Царство – это действие, которое превосходит через пространство времени. 우리가 뭐 눈에 보이는 물리적인 것으로 만드는 세계가 아니잖아요. И это не тот мир, который был сделан людьми. 자, 그래서 우리가 실제적으로 세계복음화라고 하는 이 언약을 내가 실제로 체험해야 됩니다. И необходимо на себе испытать завет евангелизации всего мира. 하나님의 나라의 일에 실제적으로 참여하는 것이 굉장히 중요합니다. И очень важно участвовать именно в делах Божьего Царства. 이것이 참된 응답이라고 말할 수 있겠죠. И мы можем сказать, что это истинный ответ. 그러려면 나를 넘어서야 됩니다. Но если мы хотим это, нам нужно уметь превзойти через себя. 나는
자꾸 경향이 창세기 3장, 6장, 11장을 향해 가려는 경향이 있거든요. Потому что во мне есть то, что я всегда хочу последовать именно Бытие 3, 6, 11 главы, как говорится. 그래서 갈라디아 2장 20절을 우리가 정말 응답받아야 되겠습니다. И нам необходимо получить ответ, который говорится от Галатам 2:20. 이때 우리가 진짜 복음의 맛을 보게 되는 거죠. И тогда мы начинаем кушать вкус Евангелия. 복음으로 구원받는 거하고 복음의 맛을 내가 느끼고 사는 거하고는 좀 다르죠. И получить спасение через Евангелие и получить вкус Евангелия – это немножко разные вещи. 그러면 세 번째는요. 세상의 모든 것이 아무 문제가 없어집니다. И если так, то в-третьих, все проблемы в этом мире, в мире исчезнут. 내가 재물이 있든 없든 성공을 했든 못했든 아무 상관없는 거예요. 하나님의 자녀라는 그 사실만으로 난 충분히 행복할 수 있는 것이죠. Если у меня состояние в этом мире или нету, неважно, если я что-то Божье, то я могу быть счастливым своим положением. 시공간을 초월한다는 말은 두 가지의 목표가 있습니다. И есть два цели, почему говорится превосходить пространство. 근본 문제를 해결한다는 것과 세상을 살리는 능력을 내가 누린다는 겁니다. Это то, что получить разрешение на основную проблему и иметь силу оживотворения этого мира. 그래서 이 시공간을 초월하는 비밀을 갖는 사람들의 특징이 있어요. Есть особенности тех людей, которые имеют тайну превосходить через пространство времени. 오직 유일성 재창조의 이 비밀을 갖는 겁니다. И это имеет такую тайну только единобожие и воссоздание. 이 불신자들, 성공한 불신자들의 그 이야기를 들어보면 굉장합니다. Если послушать рассказы неверующих людей, которые преуспели, очень большие. 최근에 미국에서 석유를 통해서 55조라고 하는 어마어마한 그 재물을 모은 사람이 강연하는 걸 제가 한번 들어봤어요. И я увидел в новостях, что один человек недавно в Америке собрал очень большое количество денег, сумму. 그 사람이 하는 이야기의 논조는 이겁니다. 삶을 누리는 것과 우리가 삶을 평안하게 누리는 것과 성공이라는 것을 병행할 수 없다 이렇게 얘기를 하더라고요. И этот человек именно доказывал то, что наслаждаться жизнью и добиваться успеха немножко разные вещи. 두 개를 병행한다는 생각은 결국은 실패자의 길로 가는 것이다 이렇게 얘기를 하더라고요. И он говорит то, что он как-то говорит, что одной из рук, если неправильно сделать, то можно проиграть. 그래서 세상에서 돈 많이 번 스티브 잡스라든지 빌 게이츠라든지 여러 사람들을 얘기하면서 이 사람들은 남들이 볼 때 굉장히 독한 사람이고 악하다고 할 수 있으나 병행하지 않았기 때문에 가능했다 이렇게 얘기를 하는 거예요. Он говорит, что как Стив Джобс, который добился успеха в этой жизни, мы можем, смотря на него, сказать, что он преуспел. 그러니까 한마디로 말하면 지독한 사람들이다 이거죠. 근데 그게 맞다라는 거예요. 그렇게 살아야 된다는 거예요. Другими словами, говорится, что это те люди, которые не видели, не смотрели назад. Это на самом деле так. 그러면서 자기 딸에게 자기가 하는 교육 방침이 있대요. И этот человек говорит, что есть способ у него, который он обучает этим свою дочку. 자기 딸한테 그랬대요. 너는 무조건 회사를 가면 제일 먼저 가고 제일 늦게 나와라. 이렇게. И он говорит, что если ты устроишься на работу, ты должна самое первое выйти на работу и самое последнее уйти с работы. 그래서 이 딸은요, 무조건 아침 새벽 5시에 출근하고 밤 11시에 퇴근한대요. Потому что эта дочка в 5 утра выходит на работу и в 11 ночи уходит с работы. 그러면서 뭐라고 하냐? 생활의 어떤 편리함과 그거를 두 개를 병행하지 말아라. 하나를 포기하라. 딱 얘기한다는 거예요. И отец говорит своей дочке, нужно преуспевать, либо наслаждаться жизнью, она должна отказаться от одного. 그래서 자기는 이렇게 돈을 벌었다. 이렇게 얘기를 하는 거예요. И этот человек говорит, каким способом этот человек зарабатывает? 그러면서 내 말이 마음에 안 드는 사람은 그냥 가라. 왜냐, 당신은 실패자의 삶을 살 것이다. 막 이렇게 아주 공격적으로 막 얘기를 하더라고요. И этот человек атакует такими словами, если тебе не нравятся мои слова, то уходи. 많은 사람들이 기분 나빠하면서도 막 그 사람을 열광적으로 박수치고 막 그러더라고요. Но многие люди, слушая недовольны словами этого человека, но все равно аплодируют этому человеку. 제가 그걸 보면서 한 가지
이렇게 딱 느낌이 하나 왔어요. И слушая это, я почувствовал, 아, 저게 불신자들의 삶이구나. это жизнь неверующих людей. 저들이 결국 세계를 장악하고 움직이고 있구나. В конце концов, эти люди завоевали этот мир и управляют этим. 그게 3단체의 본질이겠구나. И это настоящий облик трех организаций. 그래서 우리가 신앙생활을 대충 한다면 우리는 저들의 심부름만 하다 가겠구나. Если мы будем просто так вести верующую жизнь, то мы будем служить этим людям. 그래서 주신 말씀이 오직이라는 단어구나. И поэтому нам Бог дал слово «только». 여러분, 오직 율성 재창조가 강한 단어가 아닙니다. 그 흑암의 세력을 생각한다면 이게 강한 게 아니고요. 이렇게 될 수밖에 없는 거예요. И только единобожие воссоздание – это не только сильное слово, а это то слово, которое Бог нам дал. 우리의 신앙의 대지점, 우리가 신앙생활을 할 때 우리의 대상은 적당한 흑암이 아닙니다. 지금 그야말로 생을 걸고 도전해야 오는 3단체가 우리의 신앙의 대상이거든요. И с кем мы должны бороться не простыми просто силами, а именно такими организациями. 그러니까 우리는 어떤 면에서 시험 들 만큼 그렇게 낭만적일 수도 없어요. 지금 그 자체도 말이 안 맞는 말입니다. И в какой-то степени мы не должны впадать в искушение. 언제 바울이 시험 들어가지고 막 시달렸던가요? Разве Павел когда-то впадал в искушение? 언제 다윗이 그 사울왕 때문에 시달렸던가요? Или когда-то царь Давид разве искушался, смотря на царя Саула? 언제 요셉이 그 형들을 생각하면서 늘 가슴앓이하고 괴로워했던가요? Или когда-то Иосиф, вспоминая о своих братьях, страдал разве? 그거는요, 세상을 모르는 사람들이 하는 말입니다. 그건 말이 안 되는 거예요. 오직이 돼야 돼요. И это слова, которые говорят мирские слова, а у нас должно быть только. 우리가 언제 뭐 낭만적으로 갈등하고 시험 들고 괴롭고 이런 말 자체가 말이 안 맞는 말이에요. А то, что мы иногда в пустых словах колебаемся или искушаемся, это не в мысли, не совпадает. 오직 유일성 재창조의 속으로 들어가야 됩니다. И необходимо войти внутрь только единобожьего создания. 이게 하나님이 우리에게 주신 축복이거든요. И это благословение, которое Бог нам дал. 이거는 굉장히 우리에겐 쉬운 겁니다. И это для нас очень легкое. 하나님을 바라본다는 말이 불신자는 거의 불가능한 얘기지만 구원받은 성도에겐 가장 쉬운 거 아닙니까? И взирать на Бога, неверующий человек, ему будет тяжело, а мы, которые получили спасение верующие, нам очень легко. 구원받은 요셉, 구원받은 다윗에게는요, 여호와를 바라보는 것이 가장 쉬운 거예요. И Иосиф и Давид, которые получили спасение, для них было легко именно взирать на Господа. 나의 능력으로는 세상을 절대로 살릴 수 없습니다. И моими силами никакими способами невозможно спасти этот мир. 우리는 한계가 명확한 존재이기 때문에요. Потому что у нас есть свой предел. 그래서 하늘과 땅의 모든 권세를 가지신 그분을 바라봐야 되는 거죠. И поэтому необходимо взирать на того, который имеет власть на небе и на земле. 하나님에 향한 오직이 어려운 게 아니고 가장 쉬운 거라니까요. Кажется, что взирание на Бога это не тяжелое, а очень легкое. 지금 네피림도 얼마나 그들이 오직을 하고 있겠습니까? И сейчас также исполины, насколько они в своей сфере делают только. 지금 네피림이 충만한 시대예요. И сейчас это эпоха, где люди преисполняются исполины. 뭐 돈을 벌기 위해서 그야말로 잠도 안 자고 뛰는 사람들이 세상에 얼마나 많습니까? И очень много людей, которые в этом мире даже не отдыхая зарабатывают деньги. 그런데 우리가 오직을 안 한다. 그러면 우리는 어떻게 되겠습니까? 아무것도 아니에요. А что мы, если тогда только не будем делать, тогда мы никто. 그들은 물질에 오직하고 우리는 하나님께 오직하는 겁니다. Они делают только на материальные вещи, а мы должны делать только Бог. 누가 승리할까요? И кто же победит? 그래서 9가지 시간표 속에 우리는 가는 사람들입니다. И мы те люди, которые находимся в 9 расписаниях. 거의 성도님들이 이 오직을 못하고 있어요. И в основном верующие люди не могут делать только. 보좌의 축복, 시공간의 축복, 237의 빛을 비추는 이 일에 우리가 오직이 돼야 할 줄 믿습니다. Я верю в то, что мы будем делать только на небесный престол, на превосходство через пространство времени и 1037
и свет будем делать только. 그리고 하나님의 형상으로 내가 세팅되어 있음을 아셔야 돼요. И необходимо знать, что я уже подготовлен именно по образу Божьему. 그리고 우리가 그 코에 생명을 넣어줬다고 하죠. 우리가 영적 존재임을 우리가 세팅돼야 됩니다. И нам необходимо помнить то, что мы являемся духовными творениями. 그래서 내가 나로 인하여 만민이 복을 받는 복의 근원임이라는 것으로 세팅돼 있어야 돼요. И необходимо знать то, что я являюсь источником благословения. 그렇게 되면 우리가 전무후무한 일들이 우리 현장에 일어납니다. И если так, то на наших местах здесь произойдут 3 ответа, которые не были прежде и не будут больше. 나라는 사람 자체가 전무후무한 거예요. И я, человек, являюсь уже человеком, который не был раньше, не будет после. 음부의 권세가 이길 수 없는 그 교회가 전무후무한 것이고요. И церковь то место, где никакие силы тьмы не могут преодолеть его. 하나님이 나에게 맡기신 선교지, 그 나의 현장이 전무후무한 응답의 현장입니다. И мое место действия – это ответ, который не было ранее и не будет после. 그래서 지금부터 우리가 잊지 마셔야 될 게 있어요. И начиная сейчас, есть то, что мы не должны забывать. 뭐 많은 것을 할 필요가 없습니다. И не нужно делать очень много дел. 한 가지만 하라는 거죠. Можно просто сделать одно. 오직 여호와, 오직 только, 그리스도, 오직 성령 충만입니다. Только Господь, Христос и Дух Святой. 이것으로 우리 자신이 완전히 딱 세팅되면 됩니다. И необходимо, чтобы мы сами смогли стоять внутри этого. 자, 하나님은 우리에게 가장 쉬운 걸 주셨어요. И Бог нам дал очень легкую вещь. 여호와를 바라보라. Это взирать на Бога. 그러나 구원받지 않는 불신자에겐 가장 어려운 이야기입니다. Но неверующий человек, который не смог получить спасение, для него это очень сложная вещь. 뭐 어려운 게 아니고 절대 불가능한 이거죠. Не сложная вещь, а абсолютно невозможная вещь. 자, 그래서 우리가 가만히 있는 게 더 어렵습니다. И поэтому нам тяжело сидеть просто так. 가능 이러죠. 나 오늘 너무 힘들어. 집에는 가만히 쉬겠어. 그게 더 어려운 거예요. Какой-то человек говорит, так как мне сегодня тяжело, я просто хочу отдохнуть дома, но это в какой-то степени еще тяжело. 몸은 가만히 있지만 우리의 머리가 가만히 있으니까 끊임없는 고민과 걱정으로 그냥 정신이 없잖아요. У нас просто тело на одном месте сидит, а наши мысли, они всегда каждый раз, несмотря на другие вещи, всегда переживают. 문제를 해결하려고 문제 속에 있는데 그게 더 힘들어요. И человек хочет разрешить проблему и всегда находится в нем, это еще тяжелое. 그래서 주님이 말하잖아요. 넌 아무것도 염려하지 말고 기도와 간구로 감사하라 이런 얘기 하잖아요. И поэтому Господь говорит, ни о чем не беспокойся, не переживайте, а в благодарении молитесь всегда. 여호와를 바라보면서 예배와 기도 속에 있는 것이 가장 쉬운 겁니다. И самая легкая вещь – это находиться именно в Божьем Слове. 가끔 우리 성도님 중에 그래요. 월요일부터 토요일까지 너무 힘들었다는 거예요. 그래서 주일날 올 때 몸이 너무 무겁고 힘들었다는 얘기를 해요. И какой-то верующий говорит, что с понедельника по субботу этот человек работает, и в воскресенье, когда человек приходит на богослужение, физическое состояние очень тяжело этому человеку. 그 예배드리러 오는 동안에 계속 갈등했다는 거예요. 갈까 말까, 아이고 집에서 쉴까 이러고 고민했다는 거예요. Потому что этот человек, пока ехал в церковь, думал, ехать в церковь или не ехать. 그리고 예배 1시간 딱 드리고 말씀 듣고 나서 하는 얘기가 뭔지 알아요? 이렇게 좋은 걸 내가 왜 안 올까? 너무 힘이 난다. 이러고 가거든요. И после часа богослужения этот человек сам говорит, насколько же это было очень легким, что этот человек приобрел даже силы. 하나님의 자녀가 하나님을 바라보지 않는 게 가장 어려운 겁니다. И самое сложное, то, что Божие чадо не взирает на Бога. 문제 놓고 고민하는 게 가장 어려운 거예요. И самое сложное, это, имея проблему, переживать о нем. 여호와를 바라보는 것이 가장 쉬운 겁니다. И самое легкое, это взирать на Бога. 빌립보서 4장 6절로 7절을 한번 읽어드릴게요. И я прочитаю вам стих от Филиппийцам, 4 глава, 6 по 7 стих. 빌립보서 4장 6절로 7절입니다. От Филиппийцам, 4 глава, 6 по 7 стих. 아무것도 염려하지 말고 다만 모든 일에 기도와 간구로 너희 구할 것을 감사함으로 하나님께 아뢰라. 그리하면 모든 지각에 뛰어난 하나님의 평강이 그리스도 예수 안에서 너의 마음과 생각을 지키시리라.
Аминь. 하나님을 바라보고 기도할 때 가장 행복한 시간입니다. И когда вы взираете на Бога и молитесь, это самое счастливое время. 그래서 하나님이 전도자에게 준 최고의 능력이 뭐냐? 여호와를 바라보는 오직의 축복입니다. И наилучшая сила, которую Господь дал, это сила, которая может взирать на Бога. 불신자는 자꾸 승리라고 하는 것에 대해서 착각을 하고 있어요. И в основном неверующие люди заблуждаются о добивании успеха, победе. 요셉의 형들은 요셉을 노예로 팔고 나서 그랬을 거예요. 우리가 승리했어. 그게 승리였습니까? 아니었습니다. Наверное, братья Иосифа, когда его продали в Египет, подумали, что они победили. На самом деле это не была победой. 사울왕은 다윗을 죽이려고 하고 막 다윗을 막 쫓아다니고 괴롭혔죠. 승리한 게 아니면 승리한 줄 알았지만 승리가 아니었습니다. И когда царь Саул гнался за Давидом, чтобы убить его, он подумал, что он победил. На самом деле это не была победой. 여호와를 바라보는 자를 절대 이길 수 없어요. Потому что невозможно победить того, который взирает на Господа. 세상에는 강한 자도 많고 똑똑한 자도 많습니다. 여호와를 바라보는 자를 이길 수 없습니다. В этом мире очень много влиятельных людей, очень умных людей, сильных, но они не могут победить человека, который взирает на Господа. 시공간을 초월하는 최고의 응답을 오늘 또 누리시는 우리 모든 사명자 되시길 주의 이름으로 축원합니다. Именем Господа желаю, чтобы вы стали теми служителями, которые наслаждаются благословением ответа превосходства времени и пространства. 자, 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Бог, мы благодарим Тебя. 오늘 주신 말씀을 통해서 우리가 정말 전도 운동의 주역이 되게 하여 주시고 시공간을 초월하는 가장 쉬운 축복자의 능력을 누리게 하옵소서. И дай нам через сегодняшнее слово стать героями, благовестниками в этом мире и наслаждаться ответами превосходства через пространство времени. 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Именем Иисуса Христа молюсь. Аминь.